неиспользование украинских черноземов, отсутствие заботы со стороны государства по отношению к селу, к селянам, отсутствие инвестиций в село, отсутствие государственной поддержки фермеров приводит к тому, что, к сожалению, Украина по потенциалу, могущая прокормить практически 1,5 миллиарда людей ежегодно на земле, не в состоянии обеспечить безопасность продовольственную даже тем, кто живет на ее территории. Ну и как уже сложилась такая у нас практика, нам предлагает буржуазная власть, предлагает свой путь выхода из ситуации на селе, мотивируя тем, что селяне не имеют возможности обрабатывать землю, что земля стоит в запустении, что фактически не используется ее огромный потенциал. Предлагается ввести в Украине рынок земли. К сожалению, на сегодня можно сказать, что законопроект этот, скорее всего, будет принят. Хотя мы надеемся на то, что этого не случится, потому что в прошлый четверг на пленарной неделе было так называемое сигнальное голосование, и оно было обеспечено 240 депутатами от партии регионов, Народной партии Украины и так называемыми тушками. То есть законопроект о рынке земли был направлен на повторное первое чтение, и, скорее всего, на следующей пленарной неделе он будет рассмотрен в парламенте для того, чтобы эти обязательства перед международными финансовыми организациями были выполнены. А сегодня основным катализатором введения рынка земли, к сожалению, является Европейский Союз и Международный валютный фонд. Мы, коммунисты, выступаем и будем выступать категорически против того, чтобы земля в Украине стала товаром, потому что земля — это не только понятие физическое, да, но и понятие духовное, и особенно для нашего народа, который испокон веков был земледельческим, земля является священным понятием. Ну и безусловно, мы смотрим на перспективу и понимаем, что после введения рынка земли, опять же, ее будут использовать не по назначению, и даже если на ней будут выращивать овощи, фрукты, да, зерно, то все это будет отправляться для того, чтобы удовлетворять потребности западных потребителей, либо потребителей в том же самом в Китае, в Индии и так далее, и так далее. А мы окажемся в ситуации, когда будем есть соевые сосиски и пить молоко из порошка.